Неочевидные признаки больной печени. Храп. При воспалении печени отекает корень языка, что затрудняет дыхание. Если муж храпит, не спешите менять место жительства. Лучше дайте ему артишок, расторопшу, либо салат с одуванчиком. Заболевания глаз. Ячмень, холезион, красные глаза, сухость слизистой говорят о воспалении в печени. Белые и желтые точки вокруг глаз – это неокисленный холестерин, который должен был вывести из желчи.